Друзья, всем доброго утречка. Если вы отдыхаете в отеле Rixos, то вы бесплатно в какой-то из дней можете поехать в парк легенд Land of the Legends. И вот мы сейчас также приехали. Все, нам в автобусе сразу раздали браслеты. В них встроен специальный датчик, чтобы там можно было походить. И давайте заходим в сам отель Rixos Land of the Legends. Здесь, кстати, можно, не просто отдохнуть, приехать, а также можно приехать и остановиться как в отеле. Вот. Смотрите, здесь на входе, как и раньше, опять сделали бесплатные вкусняшки. Видите, какая очередь. Никит, ты взял себе конфеточку? Сегодня с нами сынок, дочка Жанна. Иди, бери себе вкусных конфеток. Раньше такой был, сейчас под Новый год это все опять реализовали. Так, вот можно конфеток, ММДенсиков, стаканчик себе положи. Вон Никите там что-то накладывает. Я возьму себе конфету на палочке, вдруг проголодаюсь. Здесь и камушки, и все вкусняшки. Для деток это, конечно, вообще рай. Ну, естественно, здесь новогодняя атмосфера, елочки, все украшено к Новому году. Здесь спускаетесь вниз и смотрите на себя. В данном случае вы смотрите на меня. Есть камера, которая вас снимает, и иногда масочки накладывает какие-то. Спускаемся вниз. Здесь тоже территория отеля, здесь можно совсем в детскую зону пойти. Для деток постарше, там автоматы игровые. Так, выходим и попадаем к главным вратам парка легенд. Ну, искусственным, естественно, так, для красоты это атрибут парка легенд. Но, как подметил мой сынок, эти ворота открываются. Действительно, когда здесь шоу проходит, а шоу по вечерам будут, они открываются, здесь анимация, красота, здесь плавают кораблики, выступления. В общем, мы сейчас прямиком отправляемся вот туда, в тим-парк, на аттракционы. Так, вчера я лежал, загорал на пляже, была жаришка, а сегодня приходится курточку надевать. И, кстати, вчера, представляете, сегодня утром в 6 утра мы проснулись от того, что было землетрясение. Нас так в кровати прям качало туда-сюда, туда-сюда. Это первый раз вообще такое было. Сейчас досмотр проведут. Дрон выложил. Взяли деткам вчера фанты. Но вот фанту в банках проносить нельзя. Только бутылку, водичку из отеля можно брать. Давай, сын. Фанта, веселися. На входе прикладываем браслет. Представляете, уже все на чипах NFC через телефон. Технологии. Раньше вот эти турникеты были. Все, телефончик. Видите, как технологии развиваются. Так, и сразу, смотрите, по правую сторону у нас здесь водная зона с песком. То есть для тех, кто здесь живет в отелях. Не обязательно есть на море. Здесь есть свое внутреннее море. Смотрите, шезлонги, белый песок. Красота, и вот там вот море. Но сейчас, естественно, холодно. И купаться нельзя. Аквагорки тоже не работают. Знаете, прям даже кабаны свои есть. Гамаки, ну вообще красота. Вот сколько мы раз здесь были, ни разу в теплую погоду мы здесь не были. Мне кажется, очень много народу. А такой здесь бассейн, видите, там плавают дельфины. Это люди с аквалангами плавают. Здесь есть, кстати, прям целая экскурсия, погружаетесь. Либо с аквалангом, либо такую трубку вам спускают и там под водой ходите, рассматриваете всех животных, морских обитателей. Я вообще здесь первый раз, вот в этом месяце, сколько мы раз здесь были. А это вообще сейчас чистят его, смотрите, специальной штукой. Так, вот здесь вы одеваете акваланги, спускаетесь, смотрите, там прям много-много скатов плавает. А здесь в соседнем аквариуме плавают рыбы. Там Дори из мультика. Да, много рыбок, и цветные, и черные, и белые. Там небо. Так, ну и мы с вами отправляемся дальше. В парк аттракционов. Так, ну и мы с вами попадаем в зону аттракционов. Среди наших подписчиков здесь встречаем много. Здесь, смотрите, у нас по центру такие немножко тоже водные, приводненные аттракционы, скажем так. Намокнуть тут немножко тоже можно. Слева у нас больше взрослая часть, вот туда. А вот сюда, если направо пойти, здесь аттракционы будут для детишек Маша и Медведь. Уже много встретили наших подписчиков.
наших зрителей. Друзья, тоже всегда не стесняйтесь, всегда подходите. Всегда рады поболтать, пообщаться, познакомиться. Но не забывайте, как обычно, поддержать это видео лайком, комментарием вашим, пишите ваши вопросы, пишите ваши впечатления, мнения. Если вы здесь были, все пишите. Комментарии — это ваше пространство. Делайте там все, что хотите. Только главное, не ругайтесь, а то вас забанят. Так, и здесь в детской зоне у нас справа карусели, мини американская горочка. Кстати, для деток там тоже нормально так. Слева Маша и Медведь. Ну, вот здесь мой любимый аттракцион. Виднеется хайперкостер. Первым делом мы отправляемся на кораблик. Здесь очень классно. Сейчас я вам все покажу. Пурум-пурум-пурум-пурум. Так сегодня выглядел наш отель во время землетрясения. Как это морковка. Поль, смотри, справа Маша сейчас поедет. С горочки. Ой. Это медведь из Чикинга. Варенье варишь. Потом после лодочки есть Мишкин и Машкин домик. Здесь есть лесенки, лазилки, холодильники, мультики, естественно. Потом у нас есть детские лошадки, аттракционы, детские американские горочки. Мы с Полечкой поедем на лошадке. Поль на лошадке, я рядышком. Карусельки такие есть на цепи. Поле пустили, а Никиту нет. Сказали, что он слишком большой. Сынок, ты знаешь, что тебе пора отправляться на хайперкостер вместе с папой на самый большой аттракцион. Ты пойдешь? Нет. Почему? Не хочу. Ты же большой, тебя уже не пускают на детские, Никита. Давай, передавай привет своим друзьям. Потом на видео покажешь. Давай. Камера пошла, мотор. Всем привет. Друзьям передавай своим привет. Родным, близким. Привет всем остальным одноклассникам. Ну что, и отправляемся с вами на хайперкостер. Фото с подписчиками все-таки состояние. Тоже подходите, обязательно. Я оставляю камеру здесь. Возьму свою потайную камеру. Что крепеж я не взял, но только с крепежом можно сейчас попробовать пробраться и заснять вам эмоции хайперкостер. Тут проверка связи, прием, как слышно. Почему нельзя брать камеры телефона, потому что с ними будет вот такой вот. Все вылетает на скорости, непроизвольно отпускаются руки. И все. Так, ну что, камера у меня. Я ее протащил. Вот девочка вообще не боится, там спереди ребеночек сидит совсем маленький вообще. Самый класс, конечно, садится вот там спереди. Да, самое классное спереди, но там медленнее всего. Но сейчас занято было, я хочу побыстрее. Так, смотрите, ну что, Турция, к вашему вниманию, пожалуйста, разглядываем весь парк аттракционов с высоты птичьего полета. Ну, а мы с вами подъезжаем к верхушечке. Сейчас ничего не слышно, но самое главное здесь отпустить руки вверх и не хвататься. Тогда будет самый кайф свободного полета. Класс! Не страшно? Нет. Супер вообще.
Эмоции обалденно. Кстати, вот здесь на втором идут так же, как и на первом, классно. Вот сзади едешь, вообще не то ощущение. Значит, первый раз едете, садитесь спереди. Там прям самые мега эмоции. Ну как, понравился? Супер. Все, прячу камеру, а то ругаться буду. Слушайте, ну класс. Вообще супер эмоции. Блин, не знаю, сколько девочки, лет 5, наверное, 6. Очень маленькая. Хотел спросить, но она убежала очень быстро. Брат с сестрой катаемся. Все убегают сразу, чтобы еще раз прокатиться. Вот сейчас, кстати, изображение было на Соньку, естественно, на маленькую камеру. Потому что Осма, она не передаст эмоции, а перестабилизироваться будет просто колбасить, так что это шарнир, стаб. О, ну супер вообще. Так, а вот эта девочка каталась сейчас хорошо. Здрасте, а не подскажете, сколько лет девочке? 8. Не страшно было? Уже по 2 раза. Супер. Класс. Молодцы. 8 лет, девочка. Так, пойду за Никитосом. Ну, если вы боитесь, ну реально не бойтесь. Это не опасно, но это очень круто. То есть адреналина просто неимоверное количество вырабатывается. А адреналин, как многие знают, он очень полезен для здоровья. Реально иммунитет повышает. И все. Потом у вас вообще некоторые даже на мир смотрят по-другому. Очень классно. Обязательно езжайте, катайтесь. Есть еще вот такой аттракциончик. Я здесь катался, но сейчас такое ощущение, что не работает почему-то. Вот такой аттракциончик. Здесь тоже мы с Жанной катались. И мы решили всей семьей прокатиться на этом аттракциончике. Ой, помаши. Как, Поль, понравилось? Да, можно Никит, еще не раз? страшно? Нет, ну можно еще раз. Пойдем на других еще прокатим. Так, здесь есть еще американские горки. Поменьше, чем хайперкостер, красненький. Мини-хайперкостер. Что, мы сценулись, пробрались с камерой на мини-хайперкостер, так мы его называем. Не страшно, Пупси? Нет. И мне не страшно. уже Никита тоже здесь катался. Кто видео, я сюда 460 снимал. В канале есть, вот в плейлисте, давайте еще вид с этих горочек. Вот так вот мы поднимаемся. О-о-о. И сейчас вот так вниз поедем. Руки вверх поднимать. Отпускай. Хайперкостер здесь можно просто Я говорю, хайперкостер на минималках. страшно. Можно еще второй раз. Страшно? Да. Ну теперь на хайперкостер можно накинуть. Там также практически. Пойдем? Никита после мини-прогулки готов на хайперкостер, да? Давай ты. Только с тобой вместе сидим, ладно? Конечно. Ну а сейчас пойдем на самолетике. Тоже очень крутой аттракцион. И такой лайтовый, вообще не страшный. Чем классно зимой приезжать, что очереди небольшие. А летом здесь прям вообще шла. Прям много-много надо стоять. А здесь, видите, так небольшая очередь. Что, полетели? Никита вон там. Там наши подписчики. О, класс, смотри, как смотрите, как здорово. А если здесь управлять крыльями, то можно закрутиться прям полностью. Надо камеру убирать. Понравилось? Да. Давай, 5. Так, ну как вам самолетики? Мне очень понравилось, классно. Ну, видите, как я потом вы не видели. Я когда ворот камеру стал раскручивать самолетик, вы берете сначала одну сторону полностью, то есть разные стороны делаете, лопчите. Сначала одну сторону, другую, так раскачиваетесь, можно вверх ногами прям крутиться. Как кто отличает разницу, вот когда сейчас я на Соньку снимаю, а когда на Осмопоке. Кто отличает? Как лучше пишите. При этом Сонька снимает не в 4К, у меня есть 300. Она в 1800p только пишет. И получается, она эти видео сейчас в 4К растягивает. Ну хотя посмотрим, может при выгрузке сделаю 1800p, если совсем будет тяжело растягиваться ей. Коль, пойдешь на хайперкостер? Это что? Вон та большая горка. Да не
Выпустят, а то ребята покупают эти леденцы. А их бесплатно на входе дают. Вкусные? Да. Ну я скучаю прям по Соньке, мне так нравится ее снимать, она такая удобная, такая легкая. Микрофон и звук здесь офигенный, а на осмофоте надо мохнаточку цеплять. Стабилизация, все синхронизирует, не сразу включается, ждешь синхронизации. А на Соньку раз достала, пошел. Если на Соньку нормально пишите, буду на нее опять снимать. Только 4К куплю себе. Так, ну что, сыночек решился прокатиться. Никит, помаши. Ох, класс. Смотрите, еще разок. На вид сверху. И сейчас полетим вниз. Руки вверх. Не боимся. Я постараюсь снять сынульку. Как, сынок, ты живой? Класс? Круто! Классно, когда руки отпускаешь наверх, у тебя получается все тело вот так вот прилепляется к этому зажиму, и как будто в невесомости оказываешься. Супер, все, прячу камеру, чтобы не ругать. А сейчас идешь, да, такие ощущения, как будто это ноги, да, там? Да. Земля из-под ног уходит, так оп. Я когда, короче, встал, у меня просто ощущение, будто я пил. Что, понравилось, Никита? Да. Что, всем рекомендуешь? Да. Не страшно? Нет, нет. Ну, а ты переживала. Так. Вот на первый раз был стирач, наверное, вот на склоне. Я вообще был страшный в роли момент- оператора, поэтому я уже даже как не обратил внимания, что происходит. Самый страшный момент – это свободное Переворачивать. падение. То есть, когда ты отрываешься А, от... да, когда переворот идет обратно. Так. То есть И руки отрываешься. отпускаешь, и тебя в кресло прям, оп, так Кстати, надеть. да. Они после каждого заезда протирают там все эти ручки, все, и здесь тоже, смотри, так ногой нажимаешь, так оп, и орошаешь себе пространство ручным. Потом здесь можно себе фоточек приобрести, видео. Мы со своим видео. Камер нельзя брать, но если у вас есть крепление на руку, там, на шлем, их можно брать, сертифицированные. Я в этот раз все забыл дома, так торопился. Полька стоит. Боль, мы вернулись, Боль. Боль, мы вернулись, Боль. Я прокатился на хайперкостере. Никита осмелился и все, второй раз пошел кататься. Кстати, помните то видео, где папа катался на хайперкостере и сказал вверх дном, когда был вот там. тормоз. Я тоже так сказал на второй раз, закричал кричал во весь голос вверх дном. Ты руки отпускал? Пока нет, ну правильно, молодец. А Молодцы, я отпускал. молодцы. Так, ну сейчас давайте отправимся вот на этот аттракцион. Здесь такие лодки, пушки, вращаешь колесо, Поль, сейчас дядю обольешь. И эта лодка отправляется вот так вот по речке плавать. Смотри, крутишь и поливаешь цветы. У-у-у! Класс! Как папу не полейте. Здесь можно лить во всякие дырочки и призы зарабатывать. Вот так, смотрите. Оп, вот в эту штучку надо попасть, и будет суперприз. Наяривать надо. Вот такая здесь красота. Надо попасть в эти зеленые штучки, и тогда будет фонтанище. Детки стараются, пыхтят. Ой, Поля. В общем, вот такая красота. Очень прикольно. Весело, Поль? Ну как, здорово, Ники? Да. Здорово? Это Артем все наши видео пересмотрел, говорит, рассказывает. Я уже забыл, что в моих видео там он все рассказывает, что у нас там происходило. Молодец. Давайте, ребятам, лайкосиков зарядим побольше. А том для деток есть вот такие аттракционы. Слушайте, ну несмотря на то, что сегодня нет солнышка, слушайте, очень много позитива, прям заряд эмоций, вообще все, улыбаемся, весело нам.
Дети все визжат, пищат, очень классно. И вот такие еще аттракциончики есть. Старшие детки пойдут туда, а мы с Полькой нашли ковер-самолет. Ну что, мы с Полькой на ковре. В самолете, да? С Аладдином вот с таким. Полетим сейчас вверх. А вон и Никита летает. Никита! О, ничего себе, у них там кругаля дают. Так, здесь еще есть Тайфун Костер, водные горки, если вдруг кто не смотрел. Вот, ну так, в принципе, ничего с прошлого года не изменилось. Все практически то же самое, вот, но Тайфун Костер не работает. Вот эта горка тоже классная, но видим, потому что сейчас все будут сильно мокнуть и решили отключить. Люкит профилактически работает, он тоже очень классный аттракцион. Так, помимо всего прочего, есть кинотеатр 5D, и здесь вот оно расписание, когда начинается какой фильм. Можно сказать, посмотреть, тоже бесплатно. Все, и да, и здесь вы платите один раз за вход, и все бесплатно. И все, за вход один раз заплатили, здесь ничего больше не надо платить, только вот если питание. Ну и то надо пополнять денежку, вот. А так вход то ли 25, то ли 30 долларов стоит, в зависимости от сезона, все. Но можете взять экскурсию прямо вот как наши подписчики у Светланы, взять и приехать сюда прямо. Вас привезут на трансфере, все, вход у вас тут будет, и потом вас отвезут обратно в отель, такую индивидуальную экскурсию взять. Ссылки на Светлану под видео, как всегда, оставляю на ее инстаграм, заходите ей, пишите. Но не забывайте, что в 2 часа дня, 14:00 по Москве и по Турции, время, кстати, одинаково, здесь шоу дельфинов, тоже бесплатно. Приходите сюда, одеваете на входе масочку и welcome шоу дельфинов. Ходить чуть пораньше, чтобы места занять поближе. Так вот мы сейчас нас вообще далеко отсадили, потому что они через ряд сажают, типа ковидные меры, все дела. Как дельфины поют. Они такие звуки издают. Говорят, что очень полезно для здоровья, когда они волны такие излучают. Ариша выпрыгнет. Сальто. Волнение, да, создали? О, ничего себе. Класс, да, будет? Брейк-дэнс в дельфине. Класс, да? О! Совместный большой прыжок. Слушайте, шоу продлилось всего 15 минут. Хорошо, что я снимал вам все практически. Должна еще быть касатка. Еще там кто-то. Ну, что-то прям совсем мало. Может, касатка куда-то уехала за границу. Странно. Очень-очень быстро. Обычно час, по-моему, было все это дело. Я себя на таком зуме снимал, да? Но все равно тоже очень классно, очень эмоционально, очень весело. Так, а вот здесь еще должны быть пингвины. Но пингвинов сейчас тоже нет. Уплыли. Ребята, А, кстати, ставьте лайки, подписывайтесь на папин канал. да, не забывайте. Будем рады новым подписчикам. Да, вот Никита с подписчиком своим, уже с другом теперь провел время здесь вместе, катались на аттракционах. Я даже решился на хайперкостер. Да, видишь, как здорово у вас получилось. А еще здесь есть какое-то местечко с водопадом, и тут кого-то разглядывают тоже. Что там? О, сколько рыб цветных. Ничего себе. Что, мы покидаем эту территорию парка легенд. Отправляемся дальше. Ну как вам понравилось? Да,
Я наконец-то осмелился съехать на хайперкостере. Понравилось, Понь? Все здорово было? Да. Да, куча эмоций, куча позитива. Так, ну а после горочек можно выйти сюда на шоппинг-стрит и прогуляться. Здесь много есть магазинов, и Вайкики есть, и брендовые магазины всякие. Поскольку сейчас курс лиры хороший, можно неплохо затариться здесь. Выгодно получается. Еще есть вот Немо ресторан такой. С рыбками, мы там ни разу, кстати, не были. Так вот внизу, вон, правда, сейчас тоже не работает. Почему-то холодная. Смотрите, здесь каток, но там не лед, там такая специальная поверхность. Да, Вместо это льда. Это такая поверхность, где лед, но он вообще не тает, даже Ну, если искусственный такой лед. жарко. Да, но Ну, он не который сухой, да, но он тоже скользит. В любую погоду, даже летом. Так, ну естественно, мы не могли не зайти в наш любимый магазин Вайкики, набрать немножечко вещичек. Не, на семье большая, многодетная, нам положит набирать. Сейчас просто такая фишка, чем курс меньше становится, сейчас 5,4, по-моему, рублей там за лиру, 5,7 я снял Тинькофф. Они, естественно, цены поднимаются, уже чувствуют, что они цены уже немножко подняли, чуть-чуть повыше стали. И все равно будет поднимать, потому что надо уравновешивать как-то все этот баланс. Вот, поэтому надо пока закупаться, пока нормальная цена. Да, и, кстати, такая фишка, если покупаете на какую-то определенную сумму, по-моему, здесь можно узнать. Чек показываете, и вам дают на аттракционный билет определенные суммы, то есть можно набрать на много чеков. Вот смотрите, каток работает, дети учатся кататься. Ну, здесь кафешки всякие. Здесь очень много магазинов, там и, по-моему, Лакосты есть, еще что-то есть. Поло магазинчик. Да, вон Лакост. И вот так 4 часа пролетели незаметно. Какой 4? 4 часа отъезд. А выехали мы в 9:30 из дома. Так незаметно время пролетело. Папа, Дед Мороз. Ха-ха, папа. Снеговик. Класс. Кстати, лайфхак, если вас не Атрикса привозят, заходите все равно сюда в отель и берете вкусняшек. Все, проголодались, как мы. Что-то ничего поесть даже не успели. Можно взять вкусняшек, детка. Слушайте, а конфетки очень вкусные, прям вообще. Мне кажется, даже Хариба не сравнится.